Здравствуйте всем, привет всем, с вами Буря Вулф. В этом видео я вам расскажу, как можно попасть за любые барьеры в WolfQuest 2.7. Вы сможете летать за картой, сидеть рядом с пумами, заходить в дома через стены, исследовать закрытые уголки карты. Все приемы, показанные в этом видео, работают на мобильной версии, но сделать их будет намного сложнее. Сразу покажу, как и где легче всего запрыгнуть за карту. Перед вами высветились сейчас обозначенные места, где проще сломать барьер. Для новичков советую Аметист или Свау-Крик, там просто территория ровнее. Чтобы попасть в барьер, нужно прыгать с разгона боком с полной выносливостью. Когда вы почувствуете, что попали в барьер, экран не будет трястись и вас не отбросит назад, не двигайтесь, иначе вас выкинет обратно. Можно только поворачиваться и прыгать. Таким образом пройдите через барьер, и когда камера чуть приблизится и отдалится, то есть вы прошли сам барьер, вы можете уже свободно ходить. Если вы создатель карты в мультиплеере или играете в одиночную игру, не убегайте слишком далеко, иначе вы застрянете. Управление не будет работать, кроме прыжков. А если вы не хост, то сможете свободно убегать куда захотите, но ваше управление будет немного изменено. Чтобы повернуться, вам надо будет сдавать назад. В таких моментах чувствуешь себя машиной на какой-нибудь парковке. Чтобы взлететь выше, нужно очень долго прыгать. Ваш волк будет приподниматься с каждым прыжком все выше, но если вы забежите на место, где внизу будет не воздух, а земля, то вы упадете сразу вниз. Поэтому советую быть осторожнее, особенно создателям карт. В Lost River попадание за карту осуществляется чуть-чуть по-другому. Вам всего лишь нужно найти ровное место, запрыгнуть в барьер, и после того, как вы в барьере встретите еще один барьер, нажмите вперед. Из-за того, что вы далеко находитесь от свободного пространства, вас все же вытолкнет за второй барьер. Сейчас я вам рассказала, как попасть за карту. Теперь я вам буду подробно объяснять, каким правилам нужно следовать, чтобы сломать любой барьер в игре. Первое. Прыгать с полной выносливостью и только с разгона. Если вы не знали, то в игре присутствуют два вида прыжка. Медленный и быстрый, которые активируются зажатой клавишей бега. В барьер попасть можно только с разбега и, естественно, полной выносливостью, сохраняя высокую скорость. Второе. Ломать барьеры удобнее на ровной территории. Если поверхность, где вы собираетесь проникнуть за барьер или в него, будет неровная, с ямами или другими мешающими вам барьерами, то запрыгнуть будет еще сложнее. Советую прыгать не в сторону подъема, а в сторону спуска. Так не будет теряться скорость волка, которая очень важна для нас. Третье. Прыгать боком в барьер. Не смейте прыгать в барьер под углом 90 градусов или, проще говоря, прямо в него. Чтобы попасть в нужное вам место, для начала прочувствуйте, где находится невидимый барьер. После этого прыгните боком под нужным углом. Чтобы у вас это получилось, просто при каждом прыжке чуть-чуть меняйте градус прыжка. Спустя множество таких попыток вы сможете попасть туда, куда хотели. Четвертое. Не ходи и не бегай в барьере. Когда вы смогли попасть за барьер, не смейте двигаться, вас сразу же выкинет из него. Вы можете только прыгать или поворачиваться. Если барьер очень маленький, как, например, камень у пумы, то прыгайте и в нужный вам момент останавливайте волка действием сидеть клавишей R. Пятое. Для лучшего результата снизьте графику и плотность растительности. Этого делать не обязательно, если вы попадаете именно за карту. Но если вы выбрали другое место, в которое попасть намного сложнее, например, к пуме на камень, то советую поставить графику на Wood и Vegetation Density, плотность растительности, поставить на низкий. Не знаю, при чем тут растительность, но с ее низким уровнем мне реально стало проще запрыгивать к пуме.
Это были основные правила для ломания барьера. Теперь я расскажу подробнее, как можно попасть к почти любой пуме на камнях. Если вы не знаете, где они находятся, то карты с их точным местоположением вы можете найти у меня на странице ВК. Нужно походить вокруг камня и проанализировать барьеры. Нужен самый наиболее ровный. Потом пытайтесь опять же боком запрыгивать, соблюдая все правила ломания барьера. А когда вы проскочите сквозь барьер, остановите волка кнопкой R. Предсказать, когда именно вы сможете сломать барьер, нереально, и советую просто при каждом прыжке нажимать эту клавишу. Спустя несколько минут и неудачных попыток у вас должно получиться. Когда вы все-таки смогли краешком волка проникнуть в барьер, повернитесь и немного подпрыгните к пуме. Вообще, тема ломания барьеров очень сложная. В этом видео я попыталась рассказать абсолютно все, что знаю сама. Используйте мои правила, чтобы вы с легкостью смогли сломать любой барьер. А на этом у меня все. Не забудьте поставить лайк этому видео и написать комментарий. Все так же ждем WolfQuest 3. Всем до встречи, всем пока.